Керем Бюрсин официально свободен. Его роман с Селин Якджа-Оглу, который многие называли «тихой гаванью» после бури, закончился так же внезапно, как и начался. Турецкие папарацци, словно голодные охотники, уже несколько недель не спускают глаз с актера, и их терпение было вознаграждено. Источники из близкого окружения подтверждают, это не просто очередной разрыв, это освобождение места для той, чье имя Керем годами хранил в самом потайном уголке своего сердца. Селин осталась в прошлом, не сумев выдержать сравнение с призраком, который невидимой нитью всегда связывал Бюрсина с его главной экранной и жизненной страстью. Зрители замерли. Неужели это конец эпохи одиночества? Или Керем просто выжидал нужный момент, чтобы нанести решающий удар по всем слухам и сплетням? Воздух в светских кругах Турции буквально наэлектризован, ведь когда закрывается одна дверь, открывается та, которую, казалось, заколотили навсегда. Охота началась, и в этой игре больше нет места для случайных людей. Бюрсин сбросил маски, и его следующий шаг обещает стать сенсацией, которая сотрет в порошок все предыдущие заголовки газет. Но почему именно сейчас? И что за тайный сигнал получили журналисты в ту роковую ночь, когда Селин покинула его дом? Когда шумные вечеринки Стамбула затихают, начинается самое интересное – то, что не попадает в объективы камер, но о чем шепчутся в самых закрытых кругах. Вы только представьте, глубокая ночь, тишина, и вдруг экран телефона Ханде Эрчел загорается от сообщения, которое она не надеялась увидеть. Один из самых надежных источников, вхожий в окружение Бюрсина, буквально взорвал информационное поле. Керем и Ханде снова на связи. Это не просто формальное, как дела ради вежливости. Речь идет о долгих ночных переписках, где каждое слово на вес золота. «Привет, это я» – простая фраза, ставшая началом великого исцеления. Они восстанавливают мосты, которые, казалось, были сожжены до основания после того громкого разрыва. Источники утверждают, что пара прошла через сложный процесс прощения, оставив все обиды и недопонимания в прошлом. Но самое шокирующее в этой истории – их уговор. Говорят, что Ханде и Керем уже пообещали друг другу, что скоро официально объявят миру о воссоединении. Они ждут идеального момента, чтобы их признание не просто стало новостью, а превратилось в триумф любви над обстоятельствами. Папарацци уже охотятся за тем самым кадром, где они снова вместе, но пара проявляет чудеса конспирации. Это напоминает шпионский роман, где на кону счастье миллионов фанатов по всему миру. Каждый лайк, каждое случайное совпадение в сторис теперь рассматривается под микроскопом. Вы верите, что после стольких лет молчания можно просто нажать кнопку «Сброс» и начать все с чистого листа? Пока мы с вами обсуждаем этот текст, где-то в тишине роскошной виллы двое людей, чьи сердца когда-то бились в унисон, снова учатся доверять друг другу, игнорируя весь внешний хаос. Чтобы понять, почему возвращение к Ханде стало неизбежностью, нужно взглянуть на список побед Бюрсина, который больше напоминает каталог самых завидных невест Турции. Керем никогда не был обделен женским вниманием, но каждая его попытка построить счастье разбивалась о невидимую стену. Вспомните его долгий и красивый роман с Серенай Сарыкая. Пара казалась идеальной. Их называли королем и королевой турецкого глянца, но даже 4 года отношений не закончились свадьбой. Затем была Мелиса Шеналсун, чья яркость и харизма, казалось, могли зажечь огонь в сердце Керема, но искры быстро угасли. И, конечно, недавняя история с Селин Якджа-Оглу, которая выглядела как попытка актера наконец-то остепениться и найти покой. Но правда оказалась намного прозаичнее. Все эти годы Бюрсин, сам того не осознавая, искал в каждой женщине отражение той, с кем он пережил настоящий пожар на съемочной площадке. Почему ни одна из этих красавиц не смогла занять пустующий трон? Ответ кроется в глубине его взгляда на старых интервью. Там всегда читалась тоска по чему-то настоящему, по той химии, которую невозможно сыграть даже с самым талантливым партнером. Керем примерял на себя разные роли и разные отношения, словно пытаясь убедить себя, что жизнь продолжается, но сердце упорно твердило другое имя. Папарацци часто ловили его в моменты задумчивости, и теперь, когда пазл наконец сложился, становится ясно, все предыдущие романы были лишь длинной дорогой домой. Он искал ту, кто поймет его без слов, кто разделит его страсть к работе и жизни, и кто не испугается его популярности.
И пока таблоиды гадали, кто станет следующей жертвой его обаяния, Керем уже знал, его главная роль еще не сыграна, а сценарий его жизни требует возвращения к началу, к той самой точке, где все началось. Чтобы понять масштаб нынешней сенсации, мы должны вернуться туда, где все началось, на съемочную площадку, ставшую эпицентром самого громкого романа десятилетия. «Постучись в мою дверь» не просто подарил нам историю Эды и Серкана, он стал декорацией для чувств, которые вышли далеко за пределы сценария. Вы помните эти взгляды? Это была не просто работа талантливых актеров, это была настоящая химия, от которой буквально плавились экраны по всему миру. Источники со съемочной площадки до сих пор вспоминают, как между дублями Керем и Ханде становились неразлучны. Они смеялись над общими шутками, которые понимали только двое, и поддерживали друг друга в самые тяжелые смены. Это был пожар, который не смогли потушить даже строгие контракты продюсеров и постоянное давление прессы. Весь мир наблюдал за их любовью в прямом эфире соцсетей, совместные поездки на Мальдивы, нежные фото и публичные признания, от которых фанаты заходились в восторге. Но за этой красивой картинкой скрывалась хрупкая реальность. Огромная популярность стала для них не только даром, но и проклятием. Каждый их шаг обсуждали миллионы, каждое слово подвергалось анализу. Они выставили свою жизнь на всеобщее обозрение и в какой-то момент просто не справились с грузом ожиданий. Тот разрыв казался окончательным, но именно тогда фанаты заметили, даже перестав быть парой официально, они не смогли полностью вычеркнуть друг друга из жизни. Те искры, что зажглись под софитами Стамбула, не погасли, а лишь тлели, дожидаясь момента, когда время и опыт позволят им разгореться с новой силой. Сегодня, глядя на их воссоединение, мы понимаем, та закадровая жизнь была гораздо глубже любого сериала, и ее продолжение пишется прямо сейчас на наших с вами глазах. На фоне слухов о воссоединении с Керемом, фигура Хакана Сабанджи выглядит как мрачная тень. Отношения с миллиардером, которые должны были стать сказкой, обернулись для Ханде золотой клеткой. Пока пресса восхищалась роскошными курортами, близкие друзья актрисы шептались о ее слезах. Немужественное отношение Хакана, его нежелание защищать любимую от нападок семьи и постоянные слухи об изменах стали последней куплей. Ханде устала быть просто красивым аксессуаром рядом с холодным наследником империи. В этом союзе не было главного – поддержки и искренности, которые она всегда находила в Бюрсине. Пока Хакан занимался своими счетами, Ханде чувствовала себя бесконечно одинокой. Именно этот контраст заставил ее осознать, никакие деньги мира не заменят того тепла и верности, которые Керем хранил для нее все эти годы. Она выбрала чувство вместо статуса, и это решение стало началом конца для Сабанджи и новым шансом для настоящей любви. Керем Бюрсин вернулся не просто как бывший возлюбленный, а как настоящий рыцарь, готовый закрыть Ханде от всего мира. Его решение действовать быстро и решительно шокировало даже скептиков. Источники утверждают, Керем намерен как можно скорее сделать Ханде своей женой, доказав, что его намерения серьезны как никогда. Это не просто романтический жест, это вызов Хакану Сабанджи и всему высшему свету, который сомневался в искренности их чувств. «Она всегда жила в моем сердце, и я больше ее не отпущу», эти слова Керема стали его манифестом. Он видит, как сильно Ханде ранили последние месяцы, и его главная цель сейчас – стать для нее той самой опорой, которой ей так не хватало. Бюрсин готов бросить вызов любым условностям, чтобы доказать, настоящий мужчина не бросает свою любовь в беде, он делает ее своей семьей. Это будет самая громкая свадьба десятилетия, которая расставит все точки над «и» в этой затянувшейся драме. Финал этой истории уже близок, и он обещает быть грандиозным. Официальное заявление о воссоединении и помолвке пары Хан-Кер уже готовится к публикации. Весь интернет замер в ожидании того самого дня, когда они выйдут в свет, держась за руки, и объявят «Мы вместе, и это навсегда». Эта история любви, прошедшая через расставание, чужие романы и предательство, заслуживает самого счастливого финала. Для канала Stars Time и всех фанатов это момент истины. Мы следили за каждым их шагом, и теперь пришло время праздновать триумф искренности над расчетом. Пишите в комментариях, верите ли вы в этот брак? Сможет ли Керем сделать Ханде по-настоящему счастливой после всего, что она пережила с Сабанджи?
Ваше мнение – это топливо для наших новых расследований. Подписывайтесь, чтобы не пропустить эксклюзивные кадры с того самого объявления, которое взорвет все тренды YouTube. Любовь побеждает, и мы станем свидетелями этого события в прямом эфире.